Але хочу передати вітання і моїм бойовим побратимам ваше звернення до президента України щодо надання українського громадянства, білорусам, росіянам, які зі зброєю в руках разом з вами захищали честь і незалежність держави. Як я і обіцяв, я підпишу указ про присвоєння про надання їм українського громадянства. Вони пройшли це випробування. Україна це фактично моя нова родина. Тут все совершенно другое, тому що тут все-таки чувствуется свобода. воюю за свободу, за все лучшее, что есть в этой стране я воюю. Я воюю за этих людей, которые действительно есть за кого воевать. Я знаю, что многие оставили там и родственников, и друзей, и знакомых, и недвижимости, и прочее, прочее. Но та высшая цель, она это, которым мы вместе с украинским народом достигнем, она оправд... оправдает все эти потери. Я гражданин Республики Беларусь. Хотел бы получить украинское гражданство, потому что Хочется продолжать защищать суверенитет Украины и весь цивилизованный мир здесь, в Украине от российской агрессии. Ни для кого не секрет о том, что есть реально проблема легализации добровольцев, проблема срока пребывания 90 дней, о том, что ну, это на самом деле такой домоклов меч, висящий над приезжими сюда людьми на самом деле. И люди приезжают сюда, люди хотят жить в Украине, люди любят Украину, любят эту страну, видя текущую политику Российской Федерации. Люди готовы отдавать здесь жизнь, здоровье и все свои возможности, помогая, но они не могут делать это официально. Спасибо за то, что вы пришли на украинскую землю, что вы помогаете украинскому народу, и Удивляет позиция государства. Вот я приехал, подал заявку как политэмигрант. Да? Полгода меня отфутболивали и никакого статуса мне не давали. То есть после того, как я съездил в АТО, приехал по форм, мне вообще отказались продлевать довитку. Руководством Национальной гвардии было принято решение о том, что продолжать воевать могут только люди, у которых есть весь пакет документов, и их можно официально оформить на воинскую службу. Поскольку украинского гражданства у меня на тот момент не было, да и сейчас нет, мне отказали в продолжении службы. Нам лично Аваков обещал, обещал Антон Геращенко, потом представитель генштаба, Полторак обещал, но опять-таки Петр Алексеевич точно так же обещал. Звучали Обещания от различных государственных чиновников о том, что эту проблему решат вот-вот. Они понимают, они нас поддерживают и поддерживают наше стремление помогать Украине. По какой причине больше года это, эти обещания не выполнены, мне сложно сказать. Если я не получу гражданство Украины, то, скорее всего, меня ждет депортация из Украины на территории Республики Беларусь, где нам уже обещанная срока вплоть до высшей меры наказания которую в Беларуси не отменяли. Я хочу остаться в Украине. Я действительно люблю эту страну. И, знаешь, могу принести пользу, может быть, если не в быту, то не в мирной жизни, то там, на фронте. Я бы хотел и дальше защищать Украину в рядах каких-то силовых подразделений, там, вооруженных сил. Или... А этого я не могу делать, не имея гражданства Украины и украинского паспорта. Уважаемый Петр Алексеевич, я бы хотел напомнить вам о вашем обещании. Когда многие добровольцы ехали в АТО, им обещали решить проблему с гражданством. Украина вечула нашу поддержку. И нам також необходима поддержка. Прошу вас дать гражданство мне и всем тем, кто сражается за эту страну. А ради тех ребят, которые уже потеряли здоровье, а некоторые жизни чтобы все эти люди могли и дальше, не нарушая украинских законов, защищать эту страну от внешней агрессии.